Так, народ, сегодня я покажу вам лайфхак, что делать, если сосед вот так вот сильно храпит. Я сказал сосед. Ладно, Я покажу. давай. Способ номер один. Этот чувак не подставной, он реально спит. И Мы продолжаем. Теперь способ номер два. Мы вернули подушку в исходное состояние. Смотрим. Давай, мастер, приступайте. да. Попробуй вахты хурак, что с кшаныком. У нас техническая заминка. Способ номер два. Работает. Пукать нельзя. Это штрафной. Египтянин хренов. Все. Ладно, у нас только один способ. И два подвида. Можно подушку в эту сторону и в эту сторону. Способ сейчас в разработке. Потом. Да. Если вам понравился, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Жизнь студента. Ну, если вы согласны, мы создадим свой канал. Черт, у нас же нету канала. Вот на этой ноте закончим.